Мы сегодня на территории предприятия Литмашдеталь. Это Владимирская область, практически город Владимир. А, Алексей Николаевич, главный инженер этого предприятия. Мы здесь собрались показать здание, которое мы построили, спросить несколько слов для нас, как все это начиналось, как все это строилось и к чему мы в итоге пришли. Все ли нравится, все ли устроило? И буквально пару слов для наших зрителей. Ну, история простая. Изначально у нас потребовался подрядчик на строительство. Ну, нашли с помощью интернета фирму Владимирскую «Альянс», позвонились, договорились на встречу и приняли решение на сотрудничество. В результате был заключен договор на строительство вот этого склада. Вот, собственно, подрядчик в лице общества с ограниченной ответственностью «Альянс», да, вот, мы получили прекрасного подрядчика в строительстве. Согласно договору, все работы выполнялись в срок, качественно, быстро. Вот. Нареканий вообще по сотрудничеству не было никаких. Исполнители знали свою работу и действовали в рамках всех своих должностных обязанностей. Ну вот такое получилось красивое здание. Надеемся на дальнейшее сотрудничество с данной строительной компанией. И сейчас уже ставятся планы на строительство новых помещений и складов. У нас есть большие планы. Здесь на предприятии предстоит большая реконструкция производственного здания, строительство нового склада. Подскажите, может быть, были какие-то нюансы интересные, связанные с созданием при строительстве? Что-то, может быть, вспомните такого? Что больше всего запомнилось? Строительство этого Да. Когда строили? Ничего страшного. независимость в стройке, вот чего. Обычно нам приходится курировать любую стройку, а, скажем так, вся поставленная задача по договору выполнялась подрядчиком самостоятельно. Нам осталось только разрешить им въезд на нашу территорию и работать. То есть ребята самостоятельные, умеют Да, все делать сам, да, подсказывать не надо, подгонять не да, надо. да. И это Да, было важно. это очень важно, потому что, скажем, нам отвлекаться от производства на кураторство строек тоже не хотелось. Спасибо большое. Очень рад был сегодня с вами встретиться и посотрудничать. Да. Всего доброго. Все.